отпразднуешь великую победу. Ты, возможно, и не заметил. Еще утром Приам владел побережьем. А днем оно стало принадлежать Агамемнону. Берег оставь себе, мне песка не надо. Нет. Ты пришел сюда не за песком, а за многовековой славой. Сегодня была одержана великая победа. Но это не твоя победа. Цари не чествуют Ахиллеса. Цари не склоняют голову перед Ахиллесом. Возможно, царям было плохо видно издалека. Битву выиграли воины. История помнит царей, а не воинов. Завтра мы сломаем неприступные стены Трои. Я воздвигну обелиски победы на всех островах Греции, и славу Агамемнону воспоют. Мое имя будет звучать много веков спустя, а твое написано на песке и будет смыто волнами. Не спеши, царь всех царей. Прежде завоюй победу.